Всем привет, меня зовут Жанара. Это видео мастер-класс по вязанию маленькой плетеной сумки. И мы рассмотрим два вида застежки. Первое — это гибкая рамка. И второй вид — это просто магнитная кнопочка на планке. Желаю вам приятного вязания и хорошего настроения. Для вязания сумочки. Акриловый шнур, алтын нитка 3 мм. В мотке 100 метров, 160 грамм. Нам понадобится 2 мотка. Крючок номер 4, гибкая рамка 20 сантиметров. Либо вместо рамки можно использовать магнитную кнопочку пришивную. 2 карабина для вязаного ремешка, либо цепочка 120 сантиметров с карабинами. Сначала нам нужно распустить моток. Для этого снимаем этикетку. Берем моток, развязываем концы нитей. Это внутренний конец, мы его придерживаем. А вот этот конец у нас внешний, и мы его аккуратно разматываем. Внизу можно подставить коробку или корзинку и в него размотать весь моточек. Не надо перематывать в клубок, просто вяжите из корзины. И вот так продолжаем разматывать. Когда мы размотаем весь моточек, мы будем вязать, начиная с этого конца. Начинаем вязание сумочки и вяжем мы вот по такой схеме. Вяжем всего 2 вида деталей. Первые — это мы вяжем 5 полосочек по 42 петли, 9 рядов в каждой полоске. Берем пряжу, оставляем кончик нити сантиметров 7-10 и набираем 42 воздушные петли и плюс 1 петля для подъема следующего ряда. Итого 43 петли. 1, 2, 3, 4, 5 и так далее. Итак, готово. Набрала 43 воздушные петли. Вяжем первый ряд. Первую петельку пропускаем. Во вторую петельку за заднюю полупетлю провязываем полустолбик без накида. Продолжаем вязание, вводим крючок за задние полупетли. И так вяжем до конца ряда всего 42 полустолбика без накида. Закончили вязание первого ряда. В конце делаем воздушную петлю для подъема следующего ряда. Переворачиваем. Нитка остается за работой. Первую петельку пропускаем. В следующую петлю вводим крючок за дальнюю полупетельку. И провязываем полустолбик без накида. Продолжаем вязание. И вяжем 42 петельки до конца ряда. Также мы продолжаем вязание вплоть до 9 ряда включительно. И это у нас будет первая полосочка. Во всех следующих рядах вводите крючок только за дальнюю полупетельку. Продолжаем вязание. Закончила вязание первой полоски. Связала 9 рядов. По размеру она получается длина 25 сантиметров, ширина 4 сантиметра. Теперь вяжем еще 4 такие же полоски без отрыва нити.
от этой полоски нам нужно набрать 44 воздушные петельки. 1, 2, 3, 4, 5 и так далее. 44. Набрала 44 петли. Теперь первую петельку пропускаем. За заднюю полупетельку вяжем полустолбик без накида. И всего до конца ряда вяжем 42 полустолбика. В конце у нас остается одна не провязанная петля. Закончили первый ряд. Здесь у нас одна петелька остается не провязанная. Делаем воздушную петлю для подъема следующего ряда. И далее вяжем точно так же, как для первой полосы, только за дальние полупетельки по 42 петли в каждом ряду. Всего 9 рядов. Таким образом провязываем вторую полоску и продолжаем вязание. Всего нам нужно связать с вами таких 5 полосок. Закончили, связали 5 полосок. Она у нас будет состоять из 3 полосок. Вяжем мы их по отдельности. Вяжем 3 полоски. Начнем с первой. 70 петель, 9 рядов. Итак, вот такую длинную полоску мы связали из 70 петель. Здесь нам нужно оставить длинный кончик нити, примерно сантиметров 15. Отрезаем нитку. В конце делаем одну воздушную петельку. Вытягиваем ниточку и петельку хорошенечко затягиваем. Получается у нас эта деталь по длине примерно 41-42 сантиметра и по ширине 4 сантиметра. Теперь вот этот короткий кончик нити в начале мы прячем внутри петелек. А с помощью второго кончика мы сшиваем эту деталь в кольцо. Для этого прикладываем 2 края друг к другу, вводим крючок, самую крайнюю петельку и используем нитку, прошиваем как иголкой. Каждый ряд пришиваем краями друг к другу. И самая последняя крайняя петелька. Здесь делаем 2 стежка. Теперь переводим нитку на эту сторону. И также прячем нитку внутри петелек. Также можно еще протянуть нитку еще один раз в следующем ряду на противоположную сторону. Отрезаем кончик, и у нас получается вот такая деталь. По размеру она примерно 20-21 сантиметр. Таких мы вяжем с вами 3 штуки. Связала 3 полоски по 70 петелек и замкнула их в кольцо. Итак, основные детали у нас готовы. Соединяем все детали вместе. Берем полосочки, прикладываем их. Таким образом смотрим, чтобы у нас внешняя сторона петель смотрела наружу. Как вы видите, здесь немножко крайние петли отличаются.
красивые косички должны смотреть наружу, поэтому мы их переворачиваем от себя. То же самое и здесь. Смотрим, чтобы вот эта часть, изнаночная сторона петель, у нас была внутри. Теперь прикладываем круг к основной детали. Здесь следите за тем, чтобы шовчик у вас спрятался за перпендикулярной полосой. И получается в шахматном порядке переплетаем вот таким образом. Здесь следим, чтобы у нас края соприкасались. Берем следующую полоску. Ее тоже прикладываем, но теперь уже в противоположном порядке. То есть первая у нас будет идти уже внутри, следующая снаружи. Здесь тоже следите за тем, чтобы шовчик был внутри. И вот здесь у меня неправильно оказалось. Вот внешняя сторона, косички смотрят наружу. Шов ровно посередине за полоской. И вот эта часть. Прикладываем последнюю, третью полосочку. И теперь переворачиваем и начинаем переплетать эти полоски наверх к себе. Здесь просто следуем тоже в шахматном порядке, смотрим, как у нас идет рисунок. Примерно вот такая деталь у нас должна получиться. С помощью маркеров или любой нитки можно завязать вот эти края, чтобы удерживать их вместе. Закрепила полосочки. И теперь начинаем обвязку. Вводим крючок в открытую петлю. И здесь тоже вводим крючок за одну полупетельку. Провязываем полустолбик. Всего нам нужно связать здесь по периметру на каждом участке по 7 петель. Вводим крючок в следующую петельку и здесь тоже в следующую. И провязываем одну петлю. Продолжаем вязание. Один, два, три, четыре, пять, шесть и последняя, седьмая петелька. Вот здесь и здесь. Продолжаем. Теперь вводим здесь за крайние петли, а здесь вводим за петельки, которые между рядами идут. И также по 7 петель на каждом участке провязываем.
И продолжаем так вязать полностью по периметру, по окружности, на каждом участке по 7 петелек. Итак, вот мы с вами сделали обвязку, и у нас получается сейчас вот такой вид у сумочки. Не отрезайте нитку, если у вас нет гибкой рамки. Мы будем делать второй вариант обвязки горловины сумки. Берем нитку, придерживаем кончик и провязываем столбик без накида. Сразу сдвигаем к краю. Здесь петельки на крючке должны быть потуже. В начале может быть немножко сложно. Накидываем петлю на крючок, провязываем столбик без накида следующий. И так провязываем 36 петель. Старайтесь сильно крючок не опускать вниз, лучше помогайте рукой, подкидывайте нитку наверх. Если вы будете тянуть крючок вниз, у вас вот эта петля вытянется. Поэтому помогаем рукой, кончик нити придерживаем и провязываем внутри петелек. И вот так продолжаем вязать. Петли должны стоять ровно друг с другом, чтобы полностью закрыть рамку. И вяжем всего 36 петелек для каждой стороны рамки. Когда мы подойдем к серединке, просто переходим на следующую сторону и продолжаем вязать по этой стороне также 36 петель. Итак, закончила, провязала по 36 петелек по каждой стороне рамочки. Теперь закрываем рамочку и вставляем также гвоздик с этой стороны. Кончики гвоздиков можно загнуть вот так, чтобы они у нас не открывались. И теперь мы будем присоединять нашу сумку к рамке. Крючок вводим в самую крайнюю петлю за одну полупетельку. И также вводим крючок в крайнюю петлю на рамке. И провязываем изнутри один полустолбик. Далее продолжаем, вводим крючок опять здесь за крайнюю петельку и здесь тоже за крайнюю. Подхватываем одну петлю изнутри и протягиваем через 2 петли. И так продолжаем вязание, всего 35 петель. На рамке у нас 36 петель. Последнюю петельку мы не провязываем. Итак, вот мы с вами соединили 35 петель. Здесь у меня на рамочке осталась одна петелька не провязанная, я ее пропускаю и перехожу на другую сторону. Здесь вот эту нитку мы не используем, я ее просто оставила, чтобы потом показать вам, как можно связать еще вариант без рамки. На этой стороне, а затем уже на этой стороне. И точно так же продолжаем вязать, соединяя, подхватывая нитку изнутри. Здесь уже немножко может быть сложно, потому что неудобно нитку, да, держать. Вот так можно руку просунуть вовнутрь и придерживать ниточку изнутри. И продолжать вязать. Так, вот я закончила соединять. Ниточку можно отрезать. Оставляем примерно сантиметров 10 для того, чтобы соединить первую и последнюю петлю. Вот она у нас
Нитку вытягиваем. И здесь аккуратненько соединяем первую последнюю петельку. Вводим крючок в первую петлю, захватываем нитку, протягиваем ее сюда и возвращаем нитку в последнюю петлю. И кончик нити внутри нужно спрятать. Вот так у нас получается выглядит сумка. И, в общем-то, наша сумочка готова. У нас такая получилась маленькая сумочка-клатч. По размеру она у нас получается 15 сантиметров высота и 20 сантиметров длина. Небольшая сумочка для телефона. И теперь давайте еще посмотрим, как мы будем вязать длинную ручку для этой сумки. Так, для вязания ручки оставляем в начале кончик нити сантиметров 20, набираем 151 воздушную петлю и затем вяжем 150 полустолбиков без накида, 4 ряда. Получается, у нас конец ряда будет находиться с противоположной стороны, конец 4-го ряда. Поэтому здесь в конце мы тоже оставляем длинный кончик 20 сантиметров. И теперь присоединяем карабины к ручке. Прикладываем карабинчик, вводим крючок через карабин и сразу же через ручку. И протягиваем нитку. Придерживаем карабин и соединяем, несколько стежков делаем в первое отверстие. И затем уже между рядами еще несколько стежков. Вот так у нас получается, присоединяется ручка. И теперь кончик нити аккуратно протягиваем через ряды. И так 3 раза. 1, 2 и 3. И лишнее отрезаем. У нас получается ручка вот такая, с противоположной стороны карабин также присоединяем. И ручка по длине примерно 100-110 сантиметров. Теперь для соединения ручки с сумкой можно использовать петельки на рамке, но они ненадежные. Они очень тоненькие, могут быстро сломаться, поэтому лучше использовать колечки. Колечки вставляем вот так с двух сторон по краям. Вот так вставили колечки и на них прикрепляем карабин с ручками. Карабины с ручкой. И вот наша сумочка готова. Вот такая маленькая сумка у нас получилась. Маленькая плетеная сумочка, по размеру небольшая, для телефончика и кошелька. Также сейчас мы рассмотрим с вами вариант, как можно связать эту сумку, если у вас нет гибкой рамки. Для этого мы оставили нитку, чтобы сейчас связать еще планку под магнитную кнопочку. Так, вариант без рамки вяжем следующим образом.
Провязываем вот здесь 35 петелек открытых соединительными столбиками. Просто продолжаем вязать по окружности за одну полупетельку. Не слишком туго. Старайтесь все петли по размеру делать одинаковыми. Итак, продолжаем вязать по окружности до конца ряда. Закончили, связали первый ряд. Теперь далее по спирали, то есть не поднимая ряда, просто продолжаем вязать по окружности еще необходимое нам количество рядов. Примерно 5-7 рядов. Итак, я связала 5 рядов. Теперь кончик нити можно отрезать. Аккуратно закрываем последнюю петлю, вытягиваем нитку из петли, затем вводим крючок, пропуская одну петлю в следующую, протягиваем кончик нити за эту петлю и возвращаем в середину последней петли. И теперь протягиваем крючок внутри петель и вытягиваем нитку вниз. И далее уже прячем ниточку внутри петелек в вязаных полосках. Вот таким образом. Кончик можно отрезать. Берем магнитную кнопочку, открываем ее и прикладываем ровно посередине сумки внутри. Аккуратно пришиваем одну половинку сумки и затем вторую напротив. Для пришивания кнопочки я использую нитку, из которой связан шнур. Распускаю шнур, завожу нитку в иглу, делаю двойную нитку и прошиваю каждое отверстие на кнопочке примерно 3-4 стежка. Пришиваю 2 половинки кнопки ровно посередине, получается вот такая сумочка. И теперь также вставляем колечки и на них прикрепляем карабинчики. И у нас получается вот такая сумочка без гибкой рамки с магнитной кнопкой, застежкой. Надеюсь, вам понравился этот мастер-класс. Желаю вам приятного вязания. Отмечайте меня на ваших работах в Инстаграме моим хэштегом _МК. До новых встреч!